Всем привет! Вот делаю видеообзор по своей машинке. Вот такая вот Scania 112. Сейчас мы ее заводим, пусть пока качает воздух. Вот, ребята, давление. Мотор перебирался. Да. Да. Вот резина передняя, диски новые. Бак 400 литров. Диски новые тоже. Вот задняя резина. Ну как там? Honda Protect. Совок. Запасное колесо на прицеп. Запасное колесо на тягач. Идем дальше. Резина первая ось. Вторая ось. Резина хорошая еще. Ящик для инструментов, гидробак. Также и эта резина. Оптика новая. Так, что у нас с воздухом? У нас сцепление уже появилось. Можем включить гидравлику. Гидравлика вот она. Флажок нажимаем вверх. Отпускаем, насос пошел. Вот цилиндр сухой. Вот со всех сторон. Нигде не чешет, нигде не соплеет. Рама вся целая. Вот и все вроде. Такой видеообзор по своей машине. Звоните, пишите. До свидания.